Всем привет! Сегодня я буду говорить о своих книжках Марвел. Вот первая моя книжка Марвел. Чекбук возвращений, написал Майкл Дражинский и Джон Ромита. Следующая книжка Удивительные люди X. Напис... Интересно, очень одаренные. Написал Джон Иудон и Джон Кассадей. А вот самая моя любимая книжка, это «Железный человек. Экстремист». Я написал Урорен Улис и Ди Гранот. Она мне очень сильно нравится, я больше всех люблю. А, а вот это моя тоже любимая книжка, самая любимая, «Мститель распада». Написал ее Прайм, Майкл Бэджи и Джон Финч. А вот Человек Паук в э, Веном. Э, вот Человек Паук это плохой, это хороший Человек Паук. Э, ну, она тоже как первая, первая часть. Написали Дэвид Мишлени и Дон Макфали. И нам не очень нравится сильно как первая часть. Всем пока, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Пока.